чем-то ударило. Там в квартире полно стекол и всяких предметов, которые летали. И потолок упал. Окна вылетели все, как вы сами видите. Ничего не осталось. Вот и все. Мне 90 лет, всего-навсего. Куда жить поедете? А не знаю. Будем ждать. Может и здесь останусь. Внутри, как говорится, коммуникации целые пока. Вот, электричество есть, было. сейчас начали разборку, убрали электричество. Газ, не знаю, тоже, наверное, уберут того, как есть какая-то. И воду. Не знаю, посмотрим. Скорее всего, здесь будем. Я лично буду оставаться. Звук дуже жахливий, відчуваю, що зараз щось буде дуже близько і сильне. І я підскакую, вже летять вікна, я хватаю свого кота і вибігаю в укриття. Повилітали в стекла, вікна, в кухні вилетіли також стекла, вікна і з рамами повністю. ну Це по всіх кімнатах таке. Я сына за диван запрятала, сама тоже. Где-то начала шестого произошел у нас взрыв, все посыпалось, все. Когда вот прилетают далеко, оно сильно слышно, а здесь оно слышно не было. Оно такое вот какой-то тупой такой этот и красное зарево и все. И я слышу вот запах пыли вот это, это я поднимаюсь смотрю, а у меня ни окон, ни дверей ничего нету.